Мы связались с космосом. У нас на связи космонавт-испытатель Андрей Федяев. Всем здравствуйте, ребята. Я вас слышу прекрасно. Вот. Как вы меня слышите? И вижу я вас тоже хорошо. У нас вопрос с Дальнего Востока, из города Якутска. Мы бы хотели задать такой вопрос. А какая самая необычная посылка приходила на МКС во время вашего нахождения на орбите? Ну, такого ничего на самом деле необычного нет. У меня, наверное, перед съемками «Вызов» самая интересная посылка была — это профессиональная кинокамера. Что вы взяли с собой с Земли, чтобы вам напоминало о доме? Это обычные фотографии семьи, родных, близких, какие-то личные вещи. Вот. Поэтому у меня много фотографий разных, которые я потом привезу домой, покажу своим родным, близким, скажу: ребята, вот вы тоже вместе со мной побывали, можно сказать, в космосе. Есть ограничения, мы можем взять всего 1 килограмм вещей с собой туда и вернуть назад. Поэтому берем, как правило, что-то небольшое, легкое. Вот как Андрей сказал, фотографии. Я еще брал медали, которые получили мои дедушка и бабушка, по одной медали. Вот, чтобы они тоже со мной были. И вот от того поколения я тоже чувствовал определенную поддержку во время своего полета. Вот Петя мне напомнил, я совсем про это забыл. Взял также мой очень близкий друг, попросил свозить меня медаль, орден, который принадлежал его деду за участие в Великой Отечественной войны. Вот. Орден я также вот везу и обратно на Землю, потом верну этот орден. Связи у нас Ставрополь, пожалуйста. Какие животные находятся на борту МКС? Ну, на самом деле, сейчас, именно в данный момент, на борту нет у нас никаких животных. Вот. Но буквально недавно у американские коллеги, они привозили сюда белых мышей. Вот. Но они смотрели, как мыши разные, значит, несколько, я не помню сколько, по-моему, 15 мышей. Они смотрели, как мыши ведут себя в невесомости, как они к ней привыкают, какие у них изменения в организме происходят. Спасибо большое. Внимание, вопрос из Краснодара. Я его зачитаю. Существуют ли инструкции для первого контакта с внеземной цивилизацией? Так, ну, по поводу инструкции сразу скажу нет, потому что, ну, не знаю, нам никто никогда никаких инструкций не давал по этому поводу. Ну, может быть, когда-нибудь они и появятся. Желаем Андрею хорошей, шикарной работы. И с нами на связи также Сургут. На Земле вы можете общаться со своими близкими с помощью любого мессенджера. Насколько этот процесс общения с семьей усложняется, когда вы в космосе? Благодаря нашим американским партнерам у нас есть возможность пользоваться IP-телефонией и практически, ну, почти в любое время позвонить на любой номер, телефонный номер здесь на Земле. Поэтому мы этим постоянно пользуемся, практически каждый день звоним домой, общаемся с родственниками. Ну и также есть возможность организовывать видеоконференции. Когда вы почувствовали именно уверенность в том, что вы хотите стать космонавтом? Когда я научился читать, и вот одной из первых книг, которую я прочитал, это была книга Алексея Архиповича Леонова «Выхожу в космос». Вот там он таким простым языком описал все, что у них происходило во время их знаменитого полета, когда Алексей Архипович первый раз вышел в открытый космос в истории человечества. У них было очень много сложностей потом и на возвращении. И плюс ко всему он снабдил эту книгу своими собственными иллюстрациями. И вот, конечно же, она произвела на меня довольно сильное впечатление в том возрасте. Вот, видимо, тогда у меня и зародилась вот эта идея, мечта о полетах в космос. У нас на связи Сургут. Здравствуйте, меня зовут Арсений, и я хотел спросить, как вы спите на МКС? И сразу, если можно, второй вопрос. Первый, как вы спите на МКС, а второй, Петр, как вам в качестве актера и наверняка кинозвезды? По поводу сна, ну, на самом деле все просто. У нас есть спальные мешки, вот если вы представляете обычный туристический спальный мешок, вот практически такие же есть у нас на МКС. Отличаются только тем, что у них есть по периметру такие специальные ленточки, вязочки, при помощи которых мы их можем привязать к панелям, чтобы во время сна этот спальный мешок куда-то не улетел. А мы уже просто входим в него, застегиваем молнию и так же, как и на Земле, в них спим. Но
Единственное, что привязать мы его можем куда угодно, на стену, на потолок. В космосе нет верха-низа, и где вот нам удобно, там мы можем его разместить. Ну, как правило, если мы спим в каюте, то размещаем вдоль панели каюты. Вот. Единственное, может быть, отличие этого спального мешка в том, что у него есть по бокам две прорези, и через них мы можем вытащить руки наружу, и в таком свободном состоянии они у нас ночью могут находиться, если, допустим, сильно жарко, и мы хотим немножко улучшить вентиляцию во время сна. Ну и второй вопрос, как вам в качестве кинозвезды? Непривычно, скажем так. Я никогда даже не мечтал о том, чтобы сняться в кино, стать актером. Ну, это не моя профессия. Уже во время подготовки к съемкам, еще до старта здесь на Земле, когда я первый раз увидел сценарий тех сцен, в которых я должен буду сняться, то есть поначалу мой персонаж задумывался немножко другого характера, такой балагур, шутник. Но я понял, что изобразить другого человека я в принципе не смогу без актерского таланта, без актерского образования, подготовки. И поэтому в итоге мы сошлись на том, что я буду играть самого себя, но вот просто пытаться изобразить свою реакцию в той ситуации, в тех обстоятельствах, в которых окажется мой герой. Ну, как это получилось судить зрителям, ну, конечно, это было очень непросто. Да. А Якутск у нас на связи. Здравствуйте, меня зовут Оконечников Никита. Я хочу спросить такой вопрос. Что вы обычно делали при выходе в открытый космос? Очень много разных работ проводим мы в открытом космосе. Как правило, это работы, связанные с оснащением Международной космической станции. Есть часть оборудования, которое находится снаружи, которое иногда бывает отказывает, и его нужно заменить. Это мы делаем во время выходов. К тому же вот на время моего полета пришлось расширение нашего российского сегмента, целых 2 новых модуля. Многофункциональный лабораторный модуль «Наука» и узловой модуль пристыковались к нашему сегменту. И у нас было очень много работ, связанных с интеграцией их именно снаружи. Мы подключали электрические кабели, подключали кабели систем стыковки, которые передают радиосигнал, видеоизображение с телекамер на модулях. Прокладывали кабели локальной сети. У нас есть не только Wi-Fi, но и проводная локальная сеть внутри станции. Устанавливали различные оборудования, платформы для установки научных экспериментов снаружи станции, видеокамеры, мишени стыковки. Ну и, конечно же, некоторые эксперименты тоже у нас были. Мы выставили на экспонирование, допустим, некоторые материалы, которые несколько лет будут находиться снаружи станции, и потом один из следующих экипажей их вернет, и на Земле их будут изучать, как космическое пространство повлияло на различные материалы вот за это время, чтобы делать корабли легче, надежнее. Вот такие работы тоже у нас есть. А что было самое сложное во время полета? Сложности. Ну, наверное, самое сложное – это правильно вести себя в различных нештатных ситуациях, которые возникают на борту. Потому что иногда в этих случаях надо действовать быстро и правильно принять решение. Ну, достаточно непростая задача. У нас было их немало, связанных и с приходом новых модулей, и с работой оборудования на борту. Однажды во время, уже непосредственно перед выходом в открытый космос, ночью, когда мы отдыхали, и перед пробуждением у нас сработала пожарная сигнализация. Один из блоков на борту задымился, и нам пришлось потратить часа полтора на то, чтобы попытаться его найти, потому что выход надо было сделать в любом случае, очень важные работы. И если бы это было достаточно опасным, то пришлось бы выход отменять, что потом очень сильно повлияло бы на программу полета. Поэтому мы сделали все, что могли, обезопасили ситуацию, поняли, что это никак не повлияет на работу оборудования. Но какие-то неприятные моменты мы пережили, и да, это было достаточно непросто потом сделать все работы во время выхода в открытый космос. Был такой достаточно сложный день. Ну а так, к работе на борту привыкаешь, и вот такие сложности, которые сейчас на Земле действительно выглядят сложными, там на борту воспринимаешь немножко по-другому, потому что уже
встроился в эту работу, привык к этому ритму, режиму работы, и уже как-то считаешь это частью обычной своей жизни. Спасибо большое. У меня в финале философский вопрос. Мы и космос, человечество и космос. Мы едины или все-таки мы пока что его пытаемся изучить? Я бы сказал, что мы часть космоса. Мгм. Не сказать едины, потому что мы никогда не были раздельны. Все-таки наша планета — это всего лишь одна из, ну, даже не миллиардов, бесчетного количества других планет, которые вращаются вокруг миллиардов других звезд. И мы, как часть этой планеты, часть этой экосистемы, возникшей на нашей планете, конечно же, всегда были частью Вселенной, частью космоса, и всегда будем оставаться частью Вселенной. Поэтому мы никогда не были раздельны, мы всегда были одной общей Вселенной. Спасибо. Спасибо вам большое. Здесь вы можете познакомиться с историей первой российской династии князей и царей. Вы узнаете много интересного, посетив нашу выставку. Ждем вас!